Юлия Александровна, зимой что будем делать со снегом? Мы работаем в штатном режиме. Все котлы работают с включенными очистными сооружениями. Без очистных сооружений котел в работу не выходит и не работает. А принцип работы очистных сооружений, процент зольности? Золоуловители и электрофильтры, КПД очистки 94%. Это старая станция. Новые блоки работают с КПД очистки 99,9%. Сероочистка 96,6%. По вашему мнению, да, вот доля от всех выбросов в атмосферу именно от ТЭЦ Бишкек? Госагентством охраны окружающей среды было выдано заключение по городу, что процент загрязняемости от ТЭЦ города Бишкек составляет 14%. А вообще допустимая норма выбросов от одного котла или... Ну, на это разрабатываются специальные нормативы, которые утверждаются госагентством. У нас превышений нет. Ну, вы говорите, у нас 94, а допустимый сколько? Допустим, на старых котлах 94. Но проектные цифры 96%. 96-98%. Но вы прекрасно знаете, что у нас оборудование уже морально изношено, уже больше 100%. Станция 60-го года, поэтому можно делать выводы, что оборудование устарело. Ну, оно прошло сертификацию, стандартизацию, да, к этому году? Отвечает требованиям? Ну да. Какие меры принимаются по снижению выбросов? Выбросов же, да, допустимых норм? Да. Еще раз. Превышает ли допустимые нормы в зимний период ТЭЦ по выбросам? Нет, не превышает. У нас контроль идет со стороны Госэкотехинспекции, производственный контроль. Превышений не было у нас. А качество угля влияет на выброс? На выбросы влияет зольность угля. Чем выше зольность, тем выше выбросы, больше выбросов. Какие меры принимаются по снижению выбросов? У нас разрабатывается на предприятии комплексный план по охране окружающей среды. И согласно разработанных мероприятий, эти мероприятия утверждаются в ГАОСе. Ну и, в общем, мы выполняем и отчитываемся ежегодно за эти мероприятия.